Напрашиваясь навстречу, чудес не чаю. Ты водишь меня кругами, я не замечаю, ведомая, поводочная. И бросишь на полпути, не буду знать, нигде стою, никуда идти. Мое отношение в раз выдается румянцем. Кутаюсь, прячусь. Февраль не дает разгуляться, не кредитует ни временем, ни теплым местом. И нужно успеть узнать все, что мне так интересно. Невзирая на море машины, сбегая встречные лица, расскажи мне о том, что со мной уже никогда не случится. Разговор, как всегда, будет быстрым, стертым, сожженным. Что это, когда Москва принимает тебя красным, новеньким, только рожденным, выплевывая розовое тельце в детском конверте в центре мира, в роддоме на Калининском проспекте, и не нужно вгрызаться, доказывать, рваться и биться, а лишь появиться там, куда каждый стремится? Что это, когда город знал тебя чистым, гладким, без вмятин и вкрапин, и метил ссадинами, шрамами, дворовыми царапинами, когда ты носился ребячливый у площадей и зданий, о которых в провинциях говорят с придыханием, в воспоминаниях, в счастливых блеклых картинках. Ты испытывал крыши, изучая Москвы морщинки, и учился мыслить огромными яркими спектрами, широкими, как вся моя жизнь, проспектами. Что это? Когда ты по-мальчишески жизнью своей каждый день рискуя видишь, как под твоими ногами Горького вдруг превратилась в Тверскую, когда на твоих глазах Москва совершает кульбит безоблачным днем летним, и это происходит с тобой, осознанным, семилетним. И Москва обнимает легко пубертатной ночью, учит брать только то, что хочешь, учит быть лучшим, заслужить, отобрать, добиться. Москва молодела, когда к тебе подползали 30, и шла с тобой под руку счастливо и ревниво. Какой мальчик вырос складный, успешный, сметливый. А я расскажу про парящие в воздухе корни. Когда нет земли, что любит их, знает и помнит. Когда о себе ты знаешь немного, что плачешь, как мама, и смеешься точь в точь. Такая до боли знакомая, кочевая и непутевая дочь. Я знаю скупые безликие многоэтажки, где жизнь по гудку, беспробудно и тяжко, и подростки, что скоро лишатся свободы со скалом и злом, и единственные качели сворачивали узлом. И ветер тоскливый, томящий, пронизывал душу. Где единственной радостью было залезть по колено в лужу и три магазина, до которых дорога томительна и длина, и вечная, гудящая, нескончаемая зима. И был на стене ковер с длинным ворсом, подаренным мне отцом. Чтоб зимой было теплее, сладко уткнуться лицом, и здесь по-хорошему не стоит расти двух дочек, где жить человек не может, но умирать не хочет. Каково тебе? Что в твою, родную, нежную, на постой врывается бешено, врывается лимитой. Та-да-та-та, распущенный, живой, с говором и широкими шагами. Дальше не помню, ребят.